Конечно, мы хотели выиграть, мы почувствовали свои силы после победы над Черкасами. Вот. Я хочу сказать, что нам намного лучше стало играть с приходом первого номера, мы начали больше бежать. Вот. По сегодняшней игре, я хочу сказать, что проиграли из-за ошибок наших, из-за пробежек. Также проиграли в четвертой четверти подбор. Зайцев много подбирал и добивал, вот, большие много снимали и был второй шанс добить. Вот. А, плюс проиграли пик н ролл не справились с остановкой тренера. Вот. А так старались, боролись, пытались побежать, догнать как-то. Но немного не хватило времени, я хочу сказать. Лично у тебя мотивация на азовмаш, наверное, всегда супер? Конечно. У меня мотивация всегда на каждую игру, неважно, это Азамаш, Любая команда, надо настраиваться на них серьезно, надо уважать своего соперника. Вот, какая бы эта команда ни была, на первом месте, на последнем, ты должен доказывать, что ты лучше. После таких поражений у игроков особенно, руки не опускаются. Нет, не опускаются. Хочется выйти и доказать, что все-таки мы можем играть, и мы это доказывали. Вот. Я думаю, у нас все есть шансы подняться с того плохого положения, на котором мы сейчас находимся, вот, так что еще чемпионат долгий, мы посмотрим, как будет наше дело. Ну, первое, я хочу поздравить э, команду Азумаша тренера э, с победой. Э, честно говоря, за этот проигрыш абсолютно не стыдно, не стыдно, и э, сегодняшняя игра показала, что мы на правильном пути. Четвертый проигрыш э, в начале длинного пути, конечно, она э, очень хороший раздражитель, но я вижу, что ребята не опускают руки, ребята готовы бороться. И сегодняшний настрой, сегодняшняя борьба, сегодняшний азарт – доказательство этому. И поэтому ребят, ребятам в раздевалке я сказал о том, что два компонента, которые мы сами себе принесли – это потери и игра в защите не концентрация, не элементарное не вза взаимопонимание, наверное, да, понимание, элементарный разговор, при котором если бы разговаривали, а язык баскетбола очень прост, э то, наверное, таких легких мячей нам не забивали. Но ну, а в целом э я очень, очень рад тому, что э ребята чувствуют с каждой игрой вот этот ну, вот эти ниточки, которые позволяют выигрывать единоборство, позволяют выиграть игру. И очень приятно играть в этом зале, очень приятно играть э, э, с мариупольской э, публикой, которая разбирается в баскетболе, любит свою команду. Поэтому э, сегодняшняя игра, да, мы проиграли, но у нас, у нас все впереди. Поэтому я... Э, я не расстраиваюсь, и ребятам, ребята, в принципе, тоже получили позитивные эмоции после, после игры.